Haribo. Hare Krishna, Diaguru Maharaj, please accept our humble obeisances and glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna, Kirtida. Please accept our humble obeisances and glories to Srila Prabhupada. Jaya Agla Srila Prabhupada, my obeisances. Привет, нормально слышно, Хари Кришна? We can begin. Please. Om Jnana Tamarandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuran Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Panchakaupatarubhyascha Kripa Sindubhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadigor Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're going through the fourth canto of the Srimad Bhagavatam, and we're hearing about the Daksha Yagya, how the son of the daughter of Daksha, Sati, was very disturbed when her father criticized her husband, Lord Shiva. Итак, мы рассматриваем сейчас четвертую песнь, которая посвящена жертвоприношению, которое проводил Дакша, и о том, как его дочь Сати была очень расстроена и обеспокоена тем, что Дакша критиковал ее мужа, Господа Шиву. So Daksha had arranged a big yagya, and all the demigods and great sages had all come from all over the universe, but Lord Shiva was not invited. Итак, Дакша организовал большую ягью, большое жертвоприношение, на которое пришли все полубоги и мудрецы со всех вселенной, но Господа Шиву на него не пригласили. So Sati wanted to go to the yagya. Her purpose in going to the yagya, she said, was to be with her mother and her sisters and friends. Сати хотела отправиться, хотела посетить эту ягью, как она сказала, чтобы повидаться со своей матерью, сестрами и друзьями. But Lord Shiva had warned her that if you go there, your father is envious of me and he will not give you any kindness, he will not show any affection for you, it will be very painful for you. Но Господь Шива предупредил ее, что если ты пойдешь туда, так как твой отец очень зол на меня, то он не проявит к тебе твоей доброты и теплоты, он причинит тебе только боль. But Sati was not able to accept the instructions of her husband, and she went there anyway. And when she got there, she saw how her father did not have any and did not show any affection for her, and her father had totally ignored Lord Shiva. Но Сати не пожелала принять наставление, следовать наставлениям своего мужа, и чтобы она не стала, захотела отправиться на ягью, и когда она туда пришла, она увидела, что отец ее не проявил к ней должного внимания и полностью проигнорировал Господа Шиву. So Sati was upset to see that her father was so envious of Lord Shiva, and she began to argue in defense of her husband. Сати была очень расстроена тем, что ее отец ненавидит Господа Шиву, завидует Господу Шиве, и она начала защищать его и спорить со своим отцом.
Daksha was critical of Lord Shiva. He said that Lord Shiva was disrespectful to him, and he said that Lord Shiva was poor, he had no money, he was not worthy to take care of Sati. Дакша критически относился к Господу Шиве. Он сказал, что Господь Шива неуважительно к нему отнесся. Говорил, что Господь Шива бедный, что у него нет возможности заботиться о Сати должным образом. So Sati is arguing how Lord Shiva is transcendentally situated and nobody should criticize him. Сати стала возражать, что Господь Шива находится на трансцендентном положении, и никто не имеет права критиковать его. So she argues, Sati argues that in the Vedas there are two kinds of activities. One kind of activity is done for material enjoyment, and another kind of activity is done for those people who are detached from material life. Сати стала возражать и говорить, что существует в Ведах описывают два вида деятельности. Первый вид деятельности нацелен на получение материального наслаждения, а второй вид деятельности, второму виду деятельности следуют те, кто отречен от материальной жизни. So there's the path of sense gratification and there's the path of renunciation. Итак, есть путь удовлетворения своих чувств и путь отречения. Right. Now, usually somebody who's materially attached will not be renounced, and somebody who's renounced, they won't be materially attached. Обычно тот, кто привязан к материальному, не является отреченным. А тот, кто отречен, у него нет привязанности к материальным вещам. Right. There's two kinds of people, and they have different symptoms. One's a material enjoyer, and one's a completely renounced. Есть два типа людей, и они проявляют разные признаки, ведут себя по-разному. Есть те, кто материально любят наслаждаться материальным, а другие полностью отречены материально. Now we would not expect to see in one person that he's materially attached and at the same time he's renounced. Мы не можем видеть в одном человеке два одновременно проявления этих двух признаков, что он привязан к материальному и отречен. But if a person is transcendentally situated, he can be he's not material. He could be that he's not materially attached, and he's also not renounced. Also. Но если личность находится на трансцендентном уровне, мы можем наблюдать, что он и не привязан к материальному, но и полностью не отречен, не отрекся. Yeah, a person who is transcendentally situated, he can neglect both of the paths, both of the activities. Да, личность, которая находится на трансцендентном уровне, может пренебречь обоими этими путями. So the Vedas explain that a conditioned soul comes to the material world, he will want to enjoy, and he can do so under the Vedic directions. Веды описывают, что живое существо приходит в материальный мир для того, чтобы наслаждаться, и он может получить эти наслаждения, но следуя указаниям Вед, находясь под руководством Вед. You know, things like person wants to eat meat. So according to the Vedas, you can take a goat
And you can sacrifice a goat in front of goddess Kali on a dark moon night. И в соответствии с ведами, если Hare Krishna. Did you translate? No, I haven't finished. В соответствии с наставлением вед, если личность хочет. Can you hear me, Maharaj? Yeah, I hear you. I haven't translated yet. I haven't finished translation. Если личность желает наслаждаться есть мясо, то в соответствии с ведами она должна принести, эта личность, человек должен принести в жертву козла богини Кали темной ночью, ну, в определенное время. So when you sacrifice a goat, you tell the goat, I'm killing you, in the future you can kill me, you can eat me. Если человек приносит жертву козла, то он говорит, сейчас я тебя убиваю, а на следующей жизни ты можешь убить меня. So in this way gradually people get purified. Таким образом постепенно человек очищается. They want to eat meat, they have to do it according to the Vedas. Хочет есть мясо, он должен делать это в соответствии с предписаниями Вед. So that's a path of sense gratification. Это путь удовлетворения чувств. And the idea is that when you follow the Vedic rules, you'll become detached from material enjoyment. Идея в том, что следуя предписаниям Вед, постепенно человек отрекается от материальных наслаждений. And the idea is that gradually you'll come to the transcendental position, you'll detach from the material situation. Постепенно он достигает уровня трансцендентного положения и отрекается от материального. От материального. Another example is that there are four different ashrams in spiritual life. We have brahmachari, grihastha, vanaprastha, sannyas. И другой пример – это в духовной жизни существует четыре ашрама – брахмачари, грихастха, ванапрастха и саньяси. And when we follow these ashrams, we follow the rules in each ashram, then gradually we'll come to the transcendental platform. И если мы следуем правилам каждого ашрама, то постепенно мы достигаем уровня трансцендентного положения. Now obviously somebody's a grihastha, a householder, they dress differently and their activities are different from a sannyasi. Если кто-то находится в грихастха ашраме, то он одевается и ведет себя отлично от тех, кто принадлежит саньяси ашраму. Yeah, you cannot be a householder and a sannyasi at the same time. Нельзя быть одновременно и домохозяином, и саньяси. And a householder cannot act like a sannyasi. И домохозяева не могут вести себя так же, как саньяси. But above these two kinds of, above the sannyasi and the householder, you have a person who engages. That you could have a person who is engaged in material activities, and you can have one who's renounced from material activities. Isn't there one person? Yeah, well, like the sannyasi. Well, but you have two kinds of people. One person is engaged in material activities. And someone else is engaged in renounced material activities, right? One is maybe a householder. Householders engaged in material activities, and the sannyasi can be engaged in renounced activities. Есть два вида людей, два типа людей. Например, грихастхи, они вовлечены в материальную деятельность. Те, кто принадлежит саньяси ашраму, саньяси, они
вовлечены в деятельность, так сказать, отрешенную деятельность. But you can have a person who is transcendental to both of these positions. Но есть такие личности, которые трансцендентны по отношению к обоим этим положениям. They're not sannyasi and they're not grihasthas. Они не саньяси и не грихасхи. So Lord Shiva, he is in the transcendental position. Господь Шива находился на трансцендентном уровне. Because he's always thinking of Lord Vasudev. And he's always thinking of the Supreme Lord who's within him. Так как он всегда памятовал Господи Васудеве, о Верховном Господе, который находился внутри его. So the activities of a householder and the activities of the sannyasi in the renounced order, they don't apply to Lord Shiva. И деятельность, которую ведут домохозяева, деятельность, которую ведут саньяси в отречении, они не относятся никак, не соотносятся никак с Господом Шивой. Lord Shiva is in the he's at the Paramahamsa stage. He's at the highest perfectional stage of life. Господь Шива находится на уровне Парамахамса. Это высшая ступень жизни. So this kind of position, this is also described in the Bhagavad Gita in the second chapter. Такое положение описано в Бхагавад Гите во второй главе. In the second chapter, text 52-53, it says that when a person is fully engaged in the service of the Lord by doing activities which are not for his own sense gratification, then he is elevated to the transcendental position. И в Бхагавад-гите, во второй главе, текст 52-53, говорится, что человек, который полностью вовлечен в служение Верховному Господу, который своей деятельностью и нет, который совершает деятельность не для удовлетворения своих чувств, находится на трансцендентном уровне. So that when he's in that position, he's not obliged to follow the Vedic injunctions or to follow the different rules and regulations of the Vedas. Если личность находится на таком уровне, то ей не обязательно следовать правилам и предписаниям Вед. That transcendental person, he's above all the directions of the Vedas. Трансцендентная личность находится над указаниями Вед. The Vedic injunctions are just for satisfying material desires. Предписание Вед предназначено для удовлетворения чувств. But Lord Shiva is absorbed in transcendental thought. He's always thinking of the Supreme Lord. Но Господь Шива был поглощен трансцендентными мыслями, постоянно памятуя о Верховном Господе. And he's always thinking about devotional service. Постоянно думал о преданном служении. So this is actually Buddha Yoga, or this is Samadhi. The ecstasy of samadhi. Это называется будхи-йога или самадхи, то есть экстаз самадхи. So the Vedic activities may be there for fulfilling material desires. Ведическая деятельность, то есть деятельность в соответствии с ведическими предписаниями, это деятельность для удовлетворения чувств, желаний. And now if a person has come to the transcendental stage, then he doesn't have material desires.
Но если личность находится на трансцендентном уровне, то у нее нет материальных желаний. And he's not interested in renunciation either. И также эту личность не интересует отречение. So none of these things apply. These things don't apply to Lord Shiva. Ни один из этих описаний или вещей нельзя применить Господу Шиве. So in this way, Sati is arguing that her husband, Lord Shiva, is the greatest transcendentalist. He's on the highest position. И Сати возражала, она отставила положение Господа Шивы, говорила, что он великий трансценденталист, находящийся на возвышенном. It's stated like that in the Srimad Bhagavatam. In the Srimad Bhagavatam it said, of all the Vaishnavas, Lord Shiva is the greatest. И это указано в Бхагаватам. В Бхагаватам сказано, что из всех вайшнавов самым великим является Господь Шива. So Sati continues to try to convince her father. Итак, Сати пыталась убедить своего отца. And she says to Sati, Sati says to her father, she says, you think that my husband's poor because we live under a tree. But actually, we possess much greater opulence than you. И она сказала ему, что ты думаешь, что мой муж беден, потому что мы живем под деревом, но на самом деле мы обладаем гораздо большим богатством, чем ты. You, she says to her father, you and your people, you're engaged in activities just for material benefit. Она сказала своему отцу, что ты и твои приближенные привязаны к материальной деятельности для получения материальной выгоды. You're doing a big sacrifice, but you're just trying to satisfy your bodily demands. Вы проводите большие жертвоприношения только для того, чтобы удовлетворить нужды своего тела. And you're eating nice foodstuffs, which are offered in sacrifice. И вы едите приятную еду, роскошную еду, которую предлагаете на жертвоприношениях. But Sati says, we, meaning like her and her husband, Lord Shiva, we show our opulence simply by desiring to do so. We show our opulence simply by desiring to do so. Yeah. We just desire to do it. We don't, it just happens automatically. What happens automatically, Guru Maharaj? I'm sorry. Well, we show our opulence without any effort, without making any effort to, you know, we're not proud of it. It's just there naturally. И Сати сказала ему, что я и Господь Шива, то есть мы проявляем свое богатство, это роскошь, не гордясь этим, это просто происходит естественным образом. Мы этим обладаем, но мы этим не гордимся. So this position, to be on that position, is only possible for great personalities who are self-realized souls. И такое положение возможно только если личность находится на только если это самоосознавшая себя великая личность, находящаяся на высоком уровне. Sati knew that her father was thinking that he was in a big position and he was very opulent. Сати понимала, что ее отец думает, что он занимает очень значимое хорошее положение и обладает богатствами. And Sati's father was thinking that he'd given his daughter Sati to a man who was not only poor, but didn't have any culture.
И отец, кстати, думал, что он отдал свою дочь в жены не только бедняку, но еще и некультурному человеку. So Sati's father, Daksha, he could have been thinking that although his daughter was a good woman, she was chaste and she was attached to her husband, but her husband was in a bad condition. И отец Сати Дакша мог думать, что хотя его дочь была благочестивая, но она была привязана к своему супругу. So Sati is arguing. She's saying, actually, my husband's very opulent. He has a lot of opulence. Но Сати возразила, говорила, что мой муж, он обладает бесчисленными богатствами. But the opulence which Lord Shiva has cannot be understood by materialistic people like Sati's father. Но те богатства, которыми обладает Господь Шива, и значение их не могут понять такие материалистичные люди, как отец Сати, Дакша. Дакша. And Дакша had a lot of people following him who were his supporters. And they would all flatter him and praise him. They were all together, they were all engaged in fruitive activities, doing acts for their own sense gratification. И у Дакши было много последователей, те, кто поддерживал его, хвалил его, льстил ему. Они были вовлечены в деятельность ради плодов для получения материальных удовольствий. But Lord Shiva was in a different position. Lord Shiva was not like that. Но у Господа Шивы было другое положение, он не был таким. Lord Shiva had all opulences, but he didn't like to show them. Господь Шива обладал всеми богатствами, но ему не нравилось это демонстрировать. He had opulence, but he didn't reveal it to everyone because he doesn't want to attract materialistic people. Он обладает богатствами, но ему не нравилось выставлять это на показ перед материалистичными людьми, потому что он не хотел привлекать их. But if Lord Shiva wanted anything, just by his desire, Lord Shiva could show all kinds of opulence. Но если Господь Шива что-то желал, только по его желанию он мог проявить любые богатства. And we will see in the course of this passage, in the course of this event, at one point Lord Shiva shows his opulence. И мы увидим, что в один момент Господь Шива проявит свои богатства. So the opulence Lord Shiva has is enjoyed in renunciation and in love of Krishna. И то богатство и великолепие, которым обладал Господь Шива, проявляется в наслаждении, в отречении и любви к Господу Кришне. Yeah, the opulence of Lord Shiva is not just some sense gratification. Великолепие и богатство Господа Шива — это не что-то для удовлетворения чувств. And this kind of opulence which Lord Shiva has, it's also there in people like Narada Muni and the four Kumaras. И богатство, которым обладает Господь Шива, также присутствует, также обладают такие личности, как Нарада Муни и четыре кумара. But you'll never find this opulence in the ordinary people, the common people. Но вы не найдете это великолепие, богатство у обычных людей. And the performance of the Vedic rituals are also not encouraged. И проведение ведических ритуалов также не поощряется. Hmm.
people often perform Vedic rituals just so they can maintain themselves on the sacrifice, on the foodstuff offered in the sacrifice. Обычно люди проводят ведические ритуалы, чтобы поддержать себя, поддержать свое существование той пищей, которую они предлагают во время жертвоприношения. There are two kinds of food offered in sacrifice. И существует два вида пищи, предложенные во время жертвоприношения. One kind is the food offered in the fruit of ritualistic sacrifice. Guru Maharaj, could you repeat again? One kind of food is offered in a fruitive, a ritualistic sacrifice. Один вид пищи предлагается во время жертвоприношения для получения плодов, которые существуют, ну, ритуально совершаются. But there's another kind of food which is better, which is the best, and that is food offered to Lord Vishnu. Второй вид пищи – это самый лучший вид, который предлагается Господу Вишну. Now, in both cases, Lord Vishnu is the chief deity in the altar. В обоих случаях Господь Вишну является главным божеством на алтаре. But in the rituals, they aim to satisfy all the different demigods. Но в первом случае еда, пища предназначена для того, чтобы удовлетворить всех полубогов. And they want to get some material benefit in return. И те, кто совершают эти жертвоприношения, они желают получить что-то взамен. But the real sacrifice is to satisfy Lord Vishnu. Но истинное жертвоприношение осуществляется для того, чтобы удовлетворить Господа Вишну. And then the remnants of the food offered, that's good for advancement in devotional service. И остатки пищи после предложения хороши для того, чтобы осуществлять прогресс в духовной жизни. So, if you try to elevate yourself by performing sacrifice, by worshipping the demigods, then the advancement is very slow. Если вы пытаетесь возвыситься как-то, осуществляя жертвоприношение для того, чтобы поклоняться полубогам, то ваше продвижение будет проходить очень медленно. Yes, if you just perform rituals, perform ritualistic activities, but then these people are considered to be like crows, because the crow always takes pleasure to eat the remnants, the food which is thrown in the garbage. Если люди просто совершают такую ритуальную деятельность, то их сравнивают с воронами, потому что вороны обычно питаются остатками пищи, выброшенной на помойку. So all of these brahmanas who were doing rituals, they were like crows, they were eating the remnants. Все вот эти брахманы, которые совершают ритуальную деятельность, они подобны воронам, питающимся. So Sati is condemning all of these people. И Сати проклинала всех этих людей. So Sati wanted to impress her father that he should not think her husband to be poor. He should understand the opulence of her husband. И Сати хотела убедить своего отца в том, что ее муж не бедняк. Она хотела, чтобы он увидел всего великолепия.
So Sati is the wife of Lord Shiva. She's very devoted to her husband. И Сати, это жена Господа Шивы, она очень предана своему мужу. And when people worship her husband, then Sati will give all kinds of opulence to them. И когда люди поклоняются ее мужу, то Сати наделяет их богатством. Because Sati controls the material nature. She's a very powerful lady, and she can give a lot of opulence to ordinary people if they worship her husband. Так как Сати, она контролирует материальную энергию, она очень могущественная личность, и она может одарить богатством того, кто поклоняется ее мужу. So Lord Shiva's worshippers sometimes appear more opulent than the worshippers of Lord Vishnu. Иногда можем видеть, как что поклонение Господу Шиве много богаче выглядит, чем даже поклонение Господу Вишну. And this is arranged by Sati, because Sati is also Durga, so she's in charge of the material affairs. И Господу Шиве поклоняется с большим великолепием. Это организовано Сати, потому что она также является Дургой, которая повелевает материальной энергией. So she gives a lot of opulence to people who worship her husband. Она дает богатство тем, кто поклоняется ее мужу. But the people who worship Lord Vishnu, they're meant for spiritual advancement. Но те, кто поклоняется Господу Вишну, они продвигаются духовно. Therefore, so they're for them, material opulence is not very good, because they want spiritual advancement, so it's not good for them to be materially opulent. So Lord Vishnu will not give them too much opulence. Поэтому для тех, поэтому для них, те, кто поклоняется Господу Вишну, материальное великолепие, богатство не приносит блага. Для них это не очень хорошо, это не очень хорошо для их духовного развития. Поэтому Господь Вишну не дает таким людям материального богатства. So this is the mercy of Mother Durga. She will give to materialistic people, and she won't give to the people who are spiritual. Это милость Матушки Дурги. Она дает материальные блага материалистам, не дает их духовным продвинутым личностям. So Sati says to her father, you're an offender at the lotus feet of Lord Shiva. И Сати сказала своему отцу, что ты оскорбитель лотосных стоп Господа Шивы. And I'm so unfortunate, I have a body which is produced from yours. Я так несчастна, что обладаю телом, которое произвел на свет ты. So I feel ashamed to be related to you. Мне стыдно, что я нахожусь с тобой в родственных связях. My body is contaminated with a relationship with a person who is an offender at the lotus feet of such a great personality as Lord Shiva. Мое тело осквернено связью с личностью, которая оскорбила такую великую личность, которая оскорбила лотосные стопы такой великой личности, как Господь Шива. Lord Shiva is the greatest of all devotees of Lord Vishnu. Господь Шива является самым великим из преданных Господа Вишну. And Sati has been telling us how Lord Shiva is always in a transcendental position. He's always situated in the stage of pure Vasudeva, pure goodness. И Сати рассказывает нам о том, как Господь Шива всегда находится на трансцендентном уровне. Он всегда находится на уровне чистой благости.
Уровни Васудевы. So Lord Shiva is the greatest devotee of Lord Krishna, and Sati's behavior is a perfect example. Господь Шива — это самый великий преданный Господа Кришны. Поведение Сати является для нас совершенным примером. Sati is showing the perfect example because no one should tolerate to hear blasphemy of Lord Vishnu or his devotee. И Сати демонстрирует идеальный пример того, как нужно себя вести, если оскорбляют, потому что никто не должен терпеть оскорбления в адрес Господа Вишну или его преданных. So Sati is sorry. She's sorry to have a relationship with Daksha, who is an offender of Lord Shiva. Итак, Сати сожалеет о том, что ее связывают родственные узы с Дакшей, оскорбителем Господа Шивы. She's not sorry about being an associate, about being in association with Lord Shiva, but she's sorry about being with Daksha. Она не сожалеет о том, что она связана с Господом Шивы, но сожалеет о том, что у нее есть общение с Дакшей. And she feels to be condemned because her body was given by her father, Daksha. И она чувствует это осквернение, чувствует, что она осквернена тем, что ее тело дано было ей Дакшей. And Sati says, because of our family relationship, sometimes Lord Shiva will address Sati, he'll call her by the name Dakshayani, meaning she's the daughter of Daksha. Из-за того, что нас связывают родственные узы, говорит Сати, Господь Шива иногда называет меня Дакшаяни, то есть, что означает дочь Дакши. So when Lord Shiva does that, then I feel very sad. And whatever happiness it disappears when, just by hearing that name. И когда Господь Шива так делает, то Сати говорит, меня обуревает печаль. И все счастье и радость улетучиваются. Sati says, my body is just like a bag, and it's been produced by you. So I therefore want to give it up. И Сати говорит, мое тело — это просто мешок, который был произведен тобой на свет. И я хочу избавиться от него. So it's a custom. A girl is known to be the daughter of her father, and they'll give the name like that. So Sati is the daughter of Daksha, so she's called Dakshayani. Это традиция, чтобы понять, чтобы показать, что девушка, она ее отцом является определенная личность, ее так называют в честь ее отца, и поэтому Сати называли Дакшаяни. So when Lord Shiva was with Sati together, he would sometimes call her like that. И когда Господь Шива был с Сати вместе, наедине, иногда он ее так называл. But this word, this hearing her named like that, reminded her of her relationship with her father, and she became ashamed because she knew Daksha was so offensive. И когда она, Сати слышала это, как ее, да, ее так называют, она чувствовала стыд, потому что это напоминало ее о родственных связях с Дакшей. Daksha was envious of Lord Shiva, and he unnecessarily criticized Lord Shiva. Дакша, он завидовал Господу Шиве и незаслуженно критиковал его. So Sati felt very sorry to be connected to any relationship with this man. И Сати чувствовала сожаление по поводу того, что ее связывает,
что-то, любая связь с этой личностью вызывала у нее сожаление. Her body was a symbol of all the offenses which Daksha had committed. Ее тело было символом всех тех оскорблений, которые совершил Дакша. So Sati considered better to give up the body, because the material body which she has is making her very unhappy. И, кстати, решила, что лучше будет оставить это тело, потому что это материальное тело, которым она обладала, причиняло ей страдания. All right, so maybe we stop here today. Наверное, на этом мы сегодня остановимся. Yeah. We'll ask if there's some questions today. Есть ли вопросы преданные? Маджи-Вачачи, Маджи-Враджирани, одновременно. Кто из вас? Давайте Враджирани Матаджи пусть задаст вопрос. Да. А то я все время вперед лезу. Давайте задайте, я попозже сейчас. Окей, хорошо. Дорогие преданные, дорогой Гуру Махарадж, примите мои поклоны, пожалуйста, все слава Шри Прабхупаде. У меня такой вопрос. А есть ли где-нибудь поклонение сати, то есть вот в форме Парвати, как сати? Потому что мы знаем, что есть поклонение Дурги, Уми, ну, той же Парвати храмы есть, допустим, вместе с Шивой поклоняются. А вот сати, есть ли такая форма для поклонения? Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Gurudev, is there worshipping of sati, form of sati? We know that there are some Durgas, temples in India, Uma, Parvati, but what about sati? Well, sati is just another name for these forms. Sati — это просто другое имя для всех этих форм. She has many names. У неё много имен. But we know she gave up her body. She's going to give up her body. She doesn't like to be connected with it. So take a different name. So she no longer connected. As Sati, she's known as the daughter of Daksha. So she doesn't like that relationship. So she gives up that body. Мы знаем, что Сати собирается оставить это тело, потому что она не хочет иметь никаких отношений с Дакшей. И всем известно Сати как дочь Дакши, поэтому ей это не нравилось, и она хотела избавиться от этого тела. И познамеревалась получить другое тело и другое имя. Thank you, Гуру Махарадж. Это Враджирани? Да, Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные, примите мои поклоны, пожалуйста, смиренные. А может быть, мой вопрос покажется излишне любопытным. Почему Сати родилась у Дакши? Это ради Ливы дать нам какие-то уроки? Потому что, ну как такая вот возвышенная личность может получить рождение у такого папочки? Вот. Спасибо. Хари Кришна, Дья Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances, all glories to Шрила Прабхупада. Maybe my question will seem to you too curious, but why Sati was born in Daksha family, from Daksha? How such person as Daksha could produce so a good personality like Sati? Is it a lesson, a kind of a lesson? Well, yes, we could say it's a lesson, we could say it's a pastime. But you see, initially Daksha, he's a very great personality. He's not an ordinary person, he's a Prajapati. He's very powerful, and he's the head of all the Prajapatis. There are many Prajapatis, and he's the chief of all of them. And he was very, very powerful and very pious, because he got that position.
to be a Prajapati. But he, you know, he became proud and offended Lord Shiva. You know, sometimes the position that goes to your head, goes to a person's head, they become ruined. So it happened to Daksha. He was actually a very good person. He must have been very good, had a lot, must have had a lot of piety, a lot of good qualities to get that position. But he became spoiled. Да, мы можем сказать, что это своего рода урок, а может быть, это лила. Изначально должны понимать, что Дакша — это великая личность, не обычный человек. Он Праджапати, он очень могущественный, он является главой Праджапати. Существует много прародителей, но Дакша является самым главным среди них. И у него, видимо, было, ну, у него было благочестие, был очень благочестивый, так как смог получить этот пост прародителей, главы прародителей человечества. Но, как мы знаем, что положение, высокое положение и слава, она может испортить человека. То есть это плохо сказалось на нем, и он обладал хорошими качествами, но вот эта гордость и слава, она, они сыграли с ним злую шутку. И в итоге он возгордился и оскорбил Господа Шиву. Да, да, спасибо большое. Thank you very much. Маджи Хладини. Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные. Ну, у меня тут три вопроса, если получится сегодня. По одному пока? Да, да, там очередь, потому что уже. Вот первый вопрос по лекции. Гуру Махарадж сказал, в самом начале рассказывал, что есть грихасхи, есть саньяси, а есть и не саньяси, и не грихасхи. То есть это те, кто на трансцендентном уровне. А вот у нас здесь, вот мы живем, в материальном мире, есть такие сейчас? И не саньяси, и не грихаски. Хари Кришна, Диагуру Махарадж, присекция Махамбала Бейтинсис, all glories to Шрила Прабхупада. At the beginning of your lecture, you have told that there are two kinds of, there are different kinds of people, for example, grihaska, sannyasi, and those people who are on the transcendental level, they don't belong to sannyasi or grihaska. But nowadays, in our material life, are there any kind of such transcendental person? Well, that transcendental person, they are called paramahamsas. They're on the topmost position. It's very, very rare. Таких личностей называют парамахамс. Они находятся на самом высоком положении, занимают самый высокий уровень. И они встречаются очень-очень редко. Somebody like Lord Nityananda, he was a paramahamsa. He was on that highest level. Например, такие личности, как Господь Нитинанда, он являлся парамахамсой, находился на самом высоком уровне. They're not obliged to follow any of the duties of the grihastha or the sannyasi. They're totally fixed on the service of the Lord. They're absorbed in thinking of the Lord. Угу. Такие личности, они не обязаны следовать предписаниям, которым следует грихаска или саньяси. Они следуют только преданному служению Господу и поглощены мыслями о нем. So today we don't find people who are on that level. И в настоящее время мы не находим таких людей, которые находятся на таком уровне. But sannyasis are... And you know that people like sannyasis and also grihasthas, they're endeavoring to come to that level.
Но мы знаем, что саньяси и грехасхи, они стремятся к этому уровню. Окей. Следующий вопрос. Александр Прабу. Александр Прабу, ваш вопрос. Ваше святейшество, пожалуйста, примите мой поклон. А почему, если у Дакши была такая большая квалификация, и он был назначен на такой пост, из-за чего у него вот эта зависть? Она у него была изначально, ну, одновременно с его какими-то качествами? Или он какую-то ошибку допустил, и что она у него развилась? Или это потом у него? То есть как так получилось, что у него вот эта гордость и неприязнь? То есть что причиной послужило? Или она изначально у него одновременно развивались, и вот эта зависть, она росла одновременно, и вот эти качества, которые вы говорили, ну, как про Джапати, они у него тоже... Вы имеете в виду хорошие качества? Зависть и... Да. То есть это зависть, она как-то из-за какой-то ошибки появилась у него? Или она изначально у него была, и просто потом она, ну, дали ей ходу, она развилась, ну, просто как Господь Шива, как, ну, как прецедент просто. Ну, на месте его кто-то мог другой оказаться. Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. Why Daksha, being so elevated person, the head of Prajapati, as he has such good qualification to get this Prajapati's position, head of Prajapati's position, why he became so envious towards Lord Shiva? Is this enviousness or envy was in him initially, or it developed simultaneously with his good qualities? Well, it appears it developed more. Кажется, что она больше развилась. Initially, there was not so much feeling, but you know, it increased. The bad feeling increased. Плохого чувства по отношению к Господу Шиве, но постепенно оно увеличилось. Daksha wanted more respect from Lord Shiva. He wanted Lord Shiva to respect him. Дакша хотел получить от Господа Шивы больше признания и уважения. Он хотел, чтобы Господь Шива проявлял к нему больше уважения. It was almost Daksha is like demanding respect, but Lord Shiva was not willing to give him that kind of respect. Дакша, было такое ощущение, что Дакша прям требовал от него этого уважения, но Господь Шива не особо проявлял, хотел проявить его. Не имел особого желания его проявлять. So it increased. Поэтому оно увеличилось, то есть развилось. The problem increased. Проблема возросла, усугубилась. And then there was arguing and cursing and counter-cursing. И затем посыпались ругань, проклятия и встречные проклятия. Okay. Хари Кришна, следующий вопрос, да? Александр Прабу отвечает на ваш вопрос? Да, спасибо большое. Thank you very much. Если нет больше вопросов у других преданных, то от Джихладини, наверное, да? Я хотела такой задать вопрос. Может ли человек, ну вот материалистичный преданный, только пришел, повторяет имя, служит, ну вот так и остаться материалистом? Может такое быть? И почему, если это может быть? Сейчас, минутку. Can it be that, for example, newcomer who joined to devotees, he serves and chants the holy name, but can it be so that he won't develop but stay on this material level? And why?
By chanting though, holy though name. Chanting and yes, in spite of his chanting and devotional service, but still be on the material level. And why? Can we still stay on the material level in spite of chanting the holy name? Yes. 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 If you chant the offensive chanting of the holy name. Да, такое может быть, если воспевание святого имени совершается с оскорблениями. If our chanting is offensive, we may chant the holy name, but we may still stay on the material level. Если наше воспевание оскорбительное, мы можем воспевать святые имена, но все-таки оставаться на материальном уровне. We have to, you have to get the mercy of devotees to come out to give up the offensive chanting. Нужно получить милость преданных, чтобы оставить это оскорбительное воспевание. But if somebody may be chanting the holy name, may be chanting with offense, so they can be on the material level. Just like if somebody thinks they can do sinful activities, or if someone criticizes a devotee, blaspheming a devotee, Vaishnava aparad, then although they may chant the holy name, they may still be on the, they'll stay on the material level because of an offense against devotee, or because they may try to use the holy name to allow them to do sinful activities. Например, кто-то может повторять святое имя с оскорблениями и до сих пор оставаться на материальном уровне, если он, например, если он совершает какие-то грехи или греховной деятельностью занимается, или оскорбляет преданных, совершает вашнава апарадху, критикует их, то, несмотря на то, что он повторяет святое имя, он будет оставаться на материальном уровне, так как совершает все эти оскорбления и используют святое имя для того, чтобы грешить. You do some sinful activity. You think I will chant Hare Krishna to make up for it. I will smoke some marijuana tonight. Tomorrow I will chant Hare Krishna. Например, мы совершаем какие-то грехи и думаем, ну, завтра я повторю там Хари Кришна Махамантру, все будет нормально. Или вот сегодня выкурю марихуану, а завтра буду повторять Хари Кришна, чтобы нейтрализовать эту греховную деятельность. So, the holy name, the chanting of the holy name, it's not really the holy name, you're chanting a material name, because you're abusing the holy name. И вот такое воспевание святого имени на самом деле это воспевание не святого имени, а материалистичного имени, потому что мы стараемся как-то использовать это. Yes. Малыш, Хладин, отвечает на ваш вопрос? Да, спасибо большое. Hare Krishna. Thank you very much, Махарадж. Еще вопрос, Малыш, Хладин? А, это Александр Руси. Александр. Ваше святейшество, а я слышал в лекции Прабхупады, что Санатана Госвами поклонялся божеству Мадана Махан, а вы говорили, что он поклонялся Господу Шиве. Это как-то одновременно происходит, да? Сейчас. Hare Krishna Maharaj. In one lecture of Srila Prabhupada, I heard that Sanatana Goswami was worshipping the deity of Madana Mohan. But on the previous class,
You have told that Sanatana Goswami also was worshipping Lord Shiva. Was it the same time? That may have been. Возможно. Just like we worship Tulsi, we also worship the deities. Как вот мы, например, поклоняемся Тулоси, поклоняемся божествам. Yes, at the same time you can worship Lord Shiva, you can also worship your deities, Radha and Krishna, and Jagannath. Да, одновременно можно поклоняться Господу Шиве и божествам Радха Кришне и Джаганнатху. Ага. Кришна, отвечает на ваш вопрос, если сам пробовал? Да. Спасибо. Матаджи Вриндаван Лила. Хари Кришна, Гурудев. Собравшиеся преданные, примите поклоны, пожалуйста. Вся слава Шри Прабхупаде. Я прошу прощения, мне не по лекции вопрос. Вопрос такой. Мы были на празднике Нитянанда Трайодаши, да? И я встретила там лет 5 назад мы с ней встречались, она с Биробиджана, преданная. Она пришла в храм, то есть мы прям, я была рада ее увидеть в храме. Я ее пригласила на намахату здесь, в Биробиджане, потому что у нее здесь мама живет. Но потом я узнала, что она из Гаудия Матхов. И вот, ну, она очень позитивная, как бы. Вот мне хотела вопрос задать такой... Как общаться, вот с, даже если она придет на намахату, будет слушать, как же мы будем воспевать, мы все будем так же делать. Но как с ней тогда поддерживать отношения или не стоит? Хари Кришна. Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. All glory to Шрила Прабхупада. On the festival devoted to Nityananda Trayodashi, I met with a devotee. We have met 5 years ago, and she came here, and I invited her to our Namahata. And later, I knew that this lady from Gaudiya is from Gaudiya Math. How shall I behave with her if she comes? To Namahata, for example, of course we will chant, read, take prasadam, as everything is usual. But should I keep the relations with her, or how shall I? What shall I do? How shall I behave myself towards her? Well, you have to be cautious about these things because you don't know quite what. Is the thinking of this lady, you know, she's coming to you to ISKCON, but she's initiated in the Gaudiya Math, and so you don't know what will happen, that she may meet people and she may encourage them to also come to Gaudiya Math. She may meet people at our ISKCON temple, and she met you, and you know, she may later she may encourage that we should go there to their temple, and especially when their spiritual teacher comes, then she may invite you to come there to hear the lecture, to meet their teacher. Mm-hmm. And then you go there and you may take new people there, and they may even get initiation immediately, yeah, because they won't have the same kind of strictness about initiation. And if you go there, then very quickly they can immediately, they may initiate you. So these are the dangers. Ну, нужно очень внимательно относиться к таким вещам, потому что мы не знаем, что у этой леди на уме. Она приходит в храм ИСККОН, но тем не менее она получила инициацию в Гаудия Матхе. И она может встречаться с другими людьми, с другими преданными ИСККОН и вдохновлять их прийти в их храмы, вдохновить их посещать их храмы.
Особенно, когда приезжают их духовные учителя, она может сказать, пойдемте, пригласить, может, вас там в их центр, в их храм, или других преданных пытаться вдохновить туда пойти. Но мы знаем, что и получение инициации у них происходит очень быстро и очень просто. У них нет таких требований, повышенных стандартов. Поэтому, когда вы туда приходите, вас очень быстро могут инициировать. И это довольно-таки опасно, поэтому нужно быть очень внимательным. Yeah, the we've had problems in the past, and you know, of course, the Gaudiya Math people, they encourage, they say, no, it's okay, you know, you can come, you know, we should interact together and have, but we've lost many people, you see, in the past, we have experience that sometimes people come and they take people away from our society. We lose people. They go to the Gaudiya Math. Instead of being with ISKCON, they go off to Gaudiya Math. So you have to be very careful. Вы знаете, в прошлом у нас была такая проблема, что преданные из Гауди Матха, они, ну, люди из Гауди Матха, они говорили, ничего страшного, давайте общаться, но в то же самое время они увели очень много преданных из ИСКОН, то есть люди перешли, потеряли много людей, они перешли в Гауди Матх, то есть сейчас они уводят людей из общества ИСКОН. И будь очень осторожным. We had experience, you know, sometimes the Gaudiya Math people will come and or somebody will go there to Gaudiya Math and they get initiation very easily without any training. And then the person will say, what should I do? And they'll tell you, go to ISKCON, they will train you. You're initiated by the Gaudiya Math, but they will say, go to ISKCON and they will train you. So the idea is they will come to ISKCON and they will associate with us and we will train them. And then they will take more people away from ISKCON to go to Gaudiya Math to get initiation. And in this way, the Gaudiya Math becomes established with the people we train up. У нас такой опыт есть, что люди приходят в Гаудия Матх, они там быстро получают инициацию очень легко. И тогда они спрашивают, что же нам дальше делать? И им говорят старшие, идите в ИСКОН, там вас научат. Они приходят в ИСКОН, мы их обучаем. И они еще больше людей уводят в Гаудия Матх, которые там получают инициацию. Таким образом вот растет, устанавливается Гаудия Матх. So I'm just warning you, you know, you have to be careful, these things can happen. Я просто хочу вас предупредить, что такого рода вещи могут произойти. Хари Кришна, дорогой Гуру Махарадж. Ну, я-то инициирована, мне как бы не нужна эта инициация. Но вот она вдохновлена, например, Харинама или вот распространением книг, то есть она вдохновлена прям и хочет тоже присоединяться. И вообще как бы на Намахату приходят же разные настроения вообще, разные практикующие. Ну кто-то отсеивается, кто-то остается. Вот моя позиция именно, ну вот как бы я все равно их могу задействовать, а там они уже хотят, не хотят, да, как бы это и по их, да, место. Ну, то есть, как бы по их пожеланию. Зависит от служения в них, да? Ну, да, чтобы все равно они милость получали, как-то шли к Кришне. Угу. Ну. Хари Кришна, Гуру Махарадж, thank you very much for your answer and your warning. Though I don't need this initiation because I have already have been already initiated, fortunately. By you, and but
This lady, she is inspired by Harinama and book distribution, and she wants to join. And what my position should be? Can I still engage such people or this lady in devotional service? Because she wants to visit Lamahata and different people with a different mood visit Namahata. Can I just engage them in devotional service for them to receive this piety? Well, it's tricky. You have to be very careful, because you bring someone in there, they're going to meet people and they're going to talk to them. And they get to know all of your devotees and your Namhata. And then when somebody comes from their group, then she will want to invite all of your people to go to their group. And they can go there and they could all get initiated. Mm-hmm. Это такая уловка, может быть, и хитрость. Будьте внимательны, потому что вы пускаете к себе таких людей, они приходят на Намахату, узнают вас, узнают преданных, общаются с другими людьми, и в ответ они могут пригласить кого-то или тех людей, которые к вам приходят к себе, и их могут легко очень инициировать, то есть они посещают их группу, и там их могут дать им посвящение быстро. Да, поняла. Харе Кришна. Спасибо большое, Гурудев. Благословите. Сегодня хочу провести праздник Нарасимха Триёдаши. Ой, Нитянанда Триёдаши. Да, да. Сюда здесь вот баджаны попеть. Вот в такой праздничной обстановке. Харе Кришна. Thank you very much, Guru Maharaj. I got it. And please bless me. Today I want to celebrate with other devotees, to celebrate Nityananda Trayodashi, to sing bhajans, and to have katham with devotees. Okay, yes. May Krishna bless you. May Lord Nityananda give you his blessings. Krishna благословит вас. Господь Нитянанда пусть благословит вас. Спасибо, Гурудев. С поклоном примите. Please accept my obeisances. Поклоном. На Джихладине? Угу. Да, мне последний вопрос. Вот есть преданные такие целеустремленные, и они прям говорят, я вот хочу, цель у меня такая, пхаву хочу, а вот я, например, не хочу пхаву, и как захотеть пхаву? Ну, то есть нужно же какую-то высокую цель поставить. Вот, я хочу захотеть пхаву, а я ее не хочу. Как захотеть пхаву? Вот такой у меня вопрос. Угу. Hare Krishna, there are some devotees very determined and they say, I want to reach Bhava level, but I don't want to reach, I don't have this desire for reaching level of Bhava. So how become wanting to reach this Bhava level? Because I don't want, but I want to want. I want to desire. So how can I do this? Well, just go ahead and just do your bhakti. Do sadhana bhakti. And don't worry about it. And the bhava will come. The bhava, it's something which is given by Krishna. It's not your desire. But you just, if you do sadhana bhakti, that's good enough. Don't worry about you want bhava, but bhava will if you're meant to have it, it will naturally come by doing your sadhana. Просто продолжайте заниматься садхана бхакти. Не бхава это то, что уровень бхавы это то, что дается за Господом. Это не то, что приходит по нашему желанию. Захотел и получил. Поэтому, если вы просто занимаетесь садхана бхакти, этого достаточно. Это естественным образом бхава развьется у вас. Харе Кришна.
Мачхади непонятно? Я Смысле, хочу отвечаю на ваш спросить, вопрос? а какая Извините. тогда у меня должна быть цель? Ну вот, я же не могу просто заниматься садханой. Мне же нужна какая-то цель, для чего я это делаю. Вот какая у меня сейчас должна быть цель? So, if I do sadhana bhakti, but I should do it for some purpose. So, what purpose should be at on my level now? What is the purpose of my doing sadhana bhakti? For the pleasure of Lord Krishna. Цель должна быть удовлетворить Господа Кришну. And for the pleasure of the spiritual teachers. Для удовлетворения духовных учителей. Because the spiritual teachers have given us this practice, so we do it for their pleasure. Так как духовные учителя дают нам эту практику, поэтому мы делаем это для удовлетворения, для их удовлетворения. Ultimately, we want to please Krishna. Также мы хотим удовлетворить Кришну. Understand? Понятно вам? Хорошо, хорошо. И получается, оттуда у меня будет приходить вдохновение делать еще больше, да, если я буду держать эту цель. So if I'm keeping this as a goal and continue my practice, so I can get more inspiration from acting like that. Am I right? Yes. Да. Хорошо, спасибо. Хари Кришна. Спасибо. Гуру Махарадж, do we have still time for another question? Yeah. Маджор Джирани, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, преданный еще раз вопрос по Вайкунтху. Вчера читала, вот, что обитатели Вайкунтхи или Галоки Вриндавана внешне, как две капли воды, похожи на верховную личность Бога. И что у жителей Вайкунтхи четыре руки. Да, и их можно отличить только по этому знаку Шривата и камню Каустука. И вот вопрос, потому что Нанда Кумар Прабху, помню, мы участвовали в катке, он сказал, что они так же, как и мы. Вроде мы все одинаковые здесь, на земле. И как отличить, например, там президента, да, что, ну, по каким-то погонам, по регалиям. И я как-то это приняла, что они разные там на Вайкунтхе. Но вчера, готовясь там к Бхакти Вайбхаве, опять это увидела, что они как две капли воды похожи. То есть они, ну, все равно все одинаковы. Мы-то тут не как две капли воды. Мы разные. Хоть и двурухи, и двуногие. Хари Кришна. Хари Кришна Махарадж. Yesterday I read, the question is about Vaikuntha. Yesterday I read in Srimad Bhagavatam that the residents of Vaikuntha and Galoka Vrindavana, they look like Lord Narayana, like God, because they have, for example, people on Vaikuntha, they have four-armed form and the appearance is exactly as the appearance of the Lord, but we can distinguish them by the symbol of Srivatsa and Kaustubha stone. But Srivatsa here. Srivatsa, yes. And but Nanda Kumar Prabhu told that that it's look like us. For example, we are people on the earth. They look similar. And how can we distinguish the president of the country? By some marks, for example. But Madhu Vajrani is asking, but we do not look like identically. We can distinguish other people because we do not look exactly as one person. But in Srimad Bhagavatam it is said that the residents of Vaikuntha, they are all similar like the Lord. But
we can distinguish them by Srivatsa and Kaustubha. How can we understand it? Well, we understand that in the spiritual world, people are free of karma. There's no karma. Mm-hmm. Everyone's free. They're all liberated souls. They're free from the modes of material nature. They've finished all of their, you know, all the sinful reactions and so on. But in the material world, we have material bodies and we all have different kinds of karma. So our bodies are manifestations of our karma. Итак, ну, мы должны это понимать так, что в духовном мире все жители, они свободны от кармы. Они, ну, покончили с этой греховной деятельностью, и это освобожденные личности, освобожденные души. Они свободны от гун материальной природы. А для жителей материального мира наши тела — это проявление нашей кармы. Мы не свободны здесь от кармы. А у жителей Вайкунхи у них духовные тела. So the spiritual world, everyone's the same age, everyone has a spiritual body, and there's no difference. Only Lord Krishna has the Kastubha jewel, and there's Marka Srivatsa, but everybody looks alike. Mm-hmm. В духовном мире у них обладают духовными телами, они примерно одного возраста, они одного возраста, они выглядят одинаково, только Господь Кришна, у него вот этот завиток Шриватса и камень Каустубха. Если не Гуру Махарадж, те как две капли воды, они различаются как по настроению. Простите, такое любопытство. Спасибо. Жители Вайкунхи? Да. Если на Голубке-то они все разные, а на Вайкунхе получается две капли. Как там их различают? И супруги получаются все вот бледняшки, двойняшки? If they identically look like each other on Vaikuntha, so how can distinguish each other? By their mood? How can they distinguish each other? Yeah, it's difficult. How to distinguish each other? By their activities, some different people will be engaged in different services for the pleasure of the Lord. Они отличают друг друга по их деятельности. Каждый занят своим делом, своим служением для того, чтобы удовлетворить Господа. The main person is to recognize the Supreme Lord. People are, they offer their worship to the Supreme Lord and associate with each other. So there's perfect harmony there, because there's no difference between people. Everyone's in perfect harmony with each other. There's no competition, there's no quarrel, there's no conflicts. Там Верховная Личность Бога признается главной личностью, и остальные, они служат Господу и общаются друг с другом, и там идеальная гармония, потому что там нет ссор, нет зависти, нет соперничества, они находятся на равных уровнях, на равном уровне, и они сотрудничают. Mm-hmm. You see, in the material world, all of our conflicts, all the problems come about because we're different from each other. Someone's got more wealth, someone's got more power, someone's got more fame. Like that, we compete with each other.
But in the spiritual world, that competition is not there. There's simply everyone is focused on service to Krishna. И в материальном мире все проблемы конфликтные возникают из-за того, что мы разные. Кто-то обладает большим положением, выше положением, кто-то богатством, кто-то славой. Но в духовном мире они все равны, у них нет этого соперничества. Этого. Они все сконцентрированы на служении Кришне. Окей. Отвечает на ваш вопрос, мамочка, пожирань. Да. Хари Кришна. При этом есть еще вопросы? Thank you very much, Гуру Махарадж. А, Туласи Севика. Мамочка, да, у вас вопрос? Опять же, Туласи Севика, у вас рука поднята. У вас вопрос? Ой, спасибо, выключен микрофон. Хари Кришна, дорогие преданные, Хари Кришна, Гуру Махарадж. Ну вот у меня тоже по поводу Вайкунхи, мы как раз вот вместе с Раджарани Матаджи учимся. Вот. И у меня возник вопрос. Ну там вот описано, что жители Вайкунхи летают на своих кораблях, там рядом с ними, да, вот эти вот прекрасные Матаджи, вот, и все они служат Господу самозабвенно. Ну, а тогда вот зачем им вот как бы, то есть они как общаются, допустим, муж и жена, как они общаются? То есть все на одно лицо, и вот кто рядом с тобой, тот твой муж на корабле, или как жена там, вот как вот там это происходит? И все, или там как-то, хоть там и пишут, что они как бы жены и мужья, ну, там никто не привязывается ни к чему, так что ли? Извините, пожалуйста, как-то не очень ясно. Хари Кришна, спасибо. Сейчас попробуем. Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. All glory to Shri Prabhupada. Again, the question about Vaikuntha. We are studying with Mataji Vrajarani on Bhakti Vaibhava, and we are studying this topic. We read about Vaikuntha, and the Shrimad Bhagavatam is describing that the residents of Vaikuntha, they fly on the spaceship, airplane, and they serve, worship the Lord. And how do they communicate between each other? For example, their husband and wife. But how can they distinguish, for example, their husband or wife, if they are on the same place, if they look like each other? Well, you know, just like you know your own husband, you live with him, you know him, you get to know him, he's different from other men. Each man has their own different characteristic traits. So the same way husband in the spiritual world, they will know each other. Так же, как вы узнаете своего мужа, у вас какие-то, ну, он обладает какими-то качествами, там какие-то привычки, поведение. Также в духовном мире они каждый знает свою половину, вторую. Don't worry about it. It will all be clear when you go there to the spiritual world. Вам не стоит об этом беспокоиться. Вам все станет ясно, когда вы отправитесь в духовный мир. Конечно, спасибо. Значит, они интуитивно чувствуют, кто там кто и какие обязанности между ними должны быть. Тоже служение. Все, спасибо большое. So I got to thank you very much. So they feel it that who is who and what duties they should perform. Who's They feel it who is the husband or who is his wife, and they know their duties, their own duties, I suppose. Yeah. No, yeah, everyone there will know what particular duty, what service they're meant to be doing. Да, каждый не знает там какие обязанности, они им следует выполнять. Just like there are gopis, there are groups of gopis, and each group of gopis has a leader.
There's a leader of each group of gopis, and they work together and do their different services. Да, как, например, у гопи есть разные группы гопи, и в каждой группе есть лидер, и они сотрудничают вместе и выполняют служение. Some gopis, their services to milk the cows, and some other gopis, they have to cook the milk, and other people are churning the butter, and some people are collecting the cow dung and smearing, putting the cow dung on the ground, and there's so many services to be done. Да, например, как одна гопи доит корову, другая готовит молоко, третья взбивает масло, кто-то собирает лепешки или раскладывает лепешки. А там очень много служений, которые нужно делать. Some people have to pick the flowers, and some people have to make the flower garlands, and some people are taking care of tosi and collecting the manjaris. Кто-то собирает цветы, кто-то делает из них гирлянды, кто-то поклоняется тулоси, кто-то собирает манджари. And they have to cook. There's a lot of cooking to be done. Кто-то готовит, очень много готовки там. Готовить много приходится. Спасибо. Thank you very much, Maharaj. Please accept my humble obeisances. Видно, я так понимаю, нет больше вопросов, да? В чате тоже нет вопросов. It looks as if there is no question anymore. Okay. So then we'll finish here. Then. So we thank Kirtida Mataji for translation. We thank all the devotees for their participation. And we hope you have a nice Nityananda Trayodasi. Hope you have a nice day. Благодарим всех преданных за участие. Надеемся провести хорошо Нитянанда Трайодыши. До свидания. До свидания. Hare Krishna. Thank you very much. Все слава. Активно вы наши Нарасимха Махарачки и Джай. Джай. Махарадж быстро сбежался. До свидания. Хари Кришна, спасибо большое. Спасибо, Кирсида Малтыч, за перевод. Помните мои суверенные. Спасибо за создание.